Вот прошли у нас ровно сутки, мы проездили на биокатализаторе. И сейчас извлекаем ту свечу, которую мы ставили грязную. Вот эта свеча. Вот эта свеча. Так, сейчас, секунду. Так. Так, достаем эту свечу. Достаем эту свечу и смотрим на нее. Ну, результат у нас просто ошеломляющий. Если мы помним, вчера она была у нас вся, опять извиняюсь, засратая. Вот, черная, в накипи. И сегодня мы видим результат. На свечке мы проехали всего лишь сутки. Видим, какая она выгоревшая стала, хорошая. То есть мы увидели действие биокатализатора на самом деле. Значит, будем им дальше пользоваться.